А ты выпей водки с перцем и в баню. Шли бы вы сами в баню. Во-первых, домашние средства могут лишь поддержать иммунную систему в борьбе с вирусом, но не заменить лекарства. Во-вторых, алкоголь как раз роняет, то есть ослабляет иммунную систему. Так как же его, алкоголь, можно советовать больному? И зачем организму этот дополнительный стресс в виде перца? При высокой температуре и воспалении перец может усилить дискомфорт больного, а не облегчить его состояние. А баня, болезнь не так дает нагрузку на сердце, а вы это сердце предлагаете сводить в баню. Но для сердца это может быть серьезной травмой. А зачем придумывать такие тяжелые испытания для сердца, при том, что лечение болезни это не даст? Здесь мы разбираем многие заблуждения и жизненные ситуации. Не теряйтесь.